Церква вшановує князя Володимира 28 липня. Сьогодні на Соборній площі києво печерської лаври відбулася святкова літургія. Телеканал «Глас» долучився до урочистості з нагоди свята. У нашому ефірі велася пряма трансляція богослужіння. Пропонуємо вам зараз повернутися до світлих подій того дня. «Іще приносить Урочисте богослужіння у Лаврі було прикрашене співом відразу трьох хорів. Разом з митрополитшим хором і співочим колективом київських духовних шкіл співав грузинський патріарший хор, святіший патріарх Московський і всієї Русі Кирил, святіший і блаженніший католикос патріарх усієї Грузії Ілія II, блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир. Разом з собором архієра Руської православної церкви звершили Божественну літургію на соборній площі Києво-Печерської лаври. Христос глава церкви. І Його власна церква зв'язана з Богопознанням, з познаннями людьми Христа і чим ми до приходять. тем ярче он присутствует в нашей жизни, тем не столько умом, сколько всеми фибрами души своей. Всей жизнью начинаем понимать, что Бог есть любовь. И наша любовь к Христу – это и есть Его власть, Его пасторская власть над всеми нами. И как важно, чтобы единство последователей Господа, объединенных вокруг Спасителей, чак, сохранялось властью и силой главы церкви, то есть властью и силой любви. И если проходим, происходит разделение в церкви, то это не потому, что кто-то прельстился на какие-то какие мысли греховные и неправильные. Сколько мыслей греховных и неверных, и греховных, сколько губительных примеров окружают нас в жизни. Если жизнь. происходит разделение, то это значит утраченная любовь. Единственная сила, способная соединять людей. Утрачено пасторское попечение, которое идет от главы церкви, от Господа и Спасителя нашего. Поэтому церковные разделения – это как некий индикатор, как некий показатель не крепости церковной администрации, а духовного состояния людей. Их способность реально встречаться со Христом и любовью к Нему и друг к другу, а значит и в единстве поддерживать Его пасторскую власть на церкви. На богослужіння Митрополит Володимир звернувся до Патріарха Кирила та католикоса Патріарха Ілії II з вітальним словом. Дорогі владики, отці, браті і сестри, ми сердечно привітуємо вас з великим праздником, який ви усугубили сьогодні нам своїм приїздом, своєю молитвою і своїм общенням з народом. Великая сила в в жизни вообще – это молитва. Молитву сегодня вы вознесли, а вы возглавили ее. Из-за этого низкий поклон и благодарность. На останок присутник привитав святейший и блаженнейший католикос-патриарх усии Грузии Илья Другой. Сердечно приветствую вас от имени нашего народа православного и от имени Грузинской Православной Церкви. Я должен сказать, что по данным, которые мы имеем, это первый визит патриарха грузинского в этот святой град. Я сердечно благодарю вас, ваше святейшество, за приглашение и вас, вас, ваше блаженство. Сегодня, совершая богослужение божественную литургию, я представил, или может быть это так и было в действительности, что все преподобные... присутствовали вместе с нами и совершали с нами богослужение. Их молитвами Господь да поможет вам, вашей церкви, церкви Украинской, чтобы те разделения, которые существуют, на Украине вашими молитвами, ваше святейшество. Украинская церковь объединилась, и чтобы был един пастырь, Господь, и одна паства. Сегодня мы невольно вспоминаем слова Давида, пророка, что же добро или красно, я же братья и жить в купе. Действительно, Бог объединяет, а злая сила разделяет. Поэтому мы все должны сделать для того, чтобы не было вражды и разделения между нами. Ваше святейшество. Те отношения, которые сложились, политические отношения, которые сложились между Россией и Грузией, это совершенно недопустимые отношения. Потому что мы близкие православные народы. И эти отношения были созданы завистью наших врагов. Мы должны сделать все возможное, чтобы была восстановлена дружба и братство между нашими народами и государствами. На нас, Ваше Святейшество, лежит большая ответственность. Я Надеюсь на вашу мудрость. Я да, давно вас знаю, много лет. Вы должны войти в историю России и Грузии как миротворец, как человек, который создал мир между двумя народами. И вот сегодня я возношу наши молитвы в этом, на этом святом месте, чтобы мир и благополучие царствовали и в России, и в Грузии, и на Украине. Святкова литургия у Киево-Печерской лаври еще раз засвідчила єдність православных народов – які на сьогодні відокремлені політичними кордонами, але залишаються спорідненими духовно в лоні православної церкви.